Всем привет, друзья, с вами я, Ксенек и Джим Серзера, и сегодня... Мистер Хакер. И сегодня мы вместе с хакером будем снимать влог на тему «Построим шалаш и разведем костер». Да, хакер? Да, только я не то сказал. Чё? Я не то сказал. У меня канал XXX Хакер XX. Я причем сказал Мистер Хакер. Будешь мистер хакер. Да. Так, друзья, сейчас мы купим хлеба, чтобы его пожарить на костре. Вот уже перед нами хлебный киосок. Так, сейчас... ты чё стукаешь в мою камеру багетом? Мы купили багет, и, в общем-то, его мы и будем жарить на костре. Ну, пойдемте. Так, мы уже на месте. Да, Паша? Да, и мы сейчас будем строить шалаш. В общем-то, мы планируем тут построить крышу и построить хотя бы какую-то стену. А потом уже будем жарить хлеб. Давай, Паша, ломай. Нам нужны ветки. Давай, ломай дальше. Итак, друзья, вот то, что у нас получилось пока что. Мы загромозили вот сюда вот деревяшку. Также мы, смотрите, сделали вот тут такой навес. А вот у нас батон, вот мы минералку еще купили. Сейчас покажу, как это будет выглядеть со стороны. Вот так вот. Вполне, в принципе, незаметно, если там мы засмотреть, да. Ну все, шалаш наш сделан. И теперь мы будем уже готовить наш хлебушек. Вот так вот у нас получилось. Мы вот так вот доску поставили. Вот у нас газетки есть. А еще в рюкзаке у нас немного. Ну что ж, у нас даже есть палка, на которой мы будем. У нас, блин, я подумал, что это палка для человека. Так вот резко поднялся, да. В общем-то, такое тоже было. Вот наша палка. На которой будем насаживать хлеб. И, в принципе, все. Ну что ты так палку показываешь, как будто зрители не видели палку? Никогда. Кто знает, Паш, кто знает. Ну все, давайте. Друзья, вот так вот у нас разгорается костер. Ой, тухнет. Нет, тухнет. Давай помогу. Да, мы уже разжгли костер. Да, сейчас еще немного он прогреется, и мы уже... Тихо, не суй. Ярко чуть-чуть. И надо, чтобы снизу горело, это она защищает от снега. Ты вот снизу сунь. Блин, Паша, ты меня пугаешь. Тихо, лучше... Что нет, тут не видно. А как у меня это красивый костер. Главное, чтобы телефон не грохнулся в костер. Ну, в принципе, ничего страшного не будет. Давайте мы его немного прогреем и продолжим съемку. Все, прогресс. Мы жарим хлеб. Да, на вот углях. Но еще не угли, нам не нужны, в принципе, пока что угли. Не суй, пусть так будет. Подержи-ка мою камеру, кстати. Ладно, давай буду сразу два телефона держать. Да, мы снимаем сейчас с телефона, потому что моя экшн-камера, которую мы обычно снимаем, она разрядилась. Тихо, вот эта палка хочет, вот эта штука хочет еще погореть. Камеру? Твоя? Ты чё? Вот моя. В смысле, а мой хлеб? Личные фотки сделали, и с этой фоткой будем превью делать. Я говорю, так, ладно, сразу останавливаю запись. Ну, если что, у меня запись-то идет. Давайте мы тогда... Ой, я могу перевернуть. Так, теперь надо мою. Так, практически наш хлеб готов, да, хакер? Нет. Нифига не готов. Да, готов. Практически полностью это поджарился. Скоро мы будем его доставать и кушать, да? Итак, друзья, сейчас уже нас не видно. Вот костер догорает, дымит сильно. Хлебушек у нас готов. Ё-моё, костер дымит.
Ну, он теперь еще снег любит. Надо снег накидать. Короче, очень вкусный хлеб получился. Ну, на все, если вам понравилось, ставим лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Ксения, Ваня, Вера и Хакер. Всем удачи, всем пока.